Вітаю вас, друзі. Це відкрита студія. Мене звати Влад Волошин. Ми Сьогодні будемо говорити про те, як же ж виглядає життя на звільнених територіях Донецької та Луганської області. І сьогодні гостем нашої студії буде керівник військово-цивільної адміністрації селища Новотошківське. Сергій Шакун. Не перемикайте. Сергій день добрий. Вітаю вас в нашій студії. Ради бачити. Спасибо ви сказали, большое. що ви подорожували вчора поїздом до столиці, в принципі, і не надто слідкували за тими подіями, які відбувалися вчора в Верховній Раді. Але я одразу хотів би про них на початку програми запитати. По факту, ви вже знаєте результат цих подій. Верховна Рада не відправила уряд Арсенія Ценюка у відставку. Коли ви про це почули, як відреагували і що думаєте з цього програму? ну перше, що ми вчора їхали з Сєвєродонецька в Київ. Угу. на сегодняшнее заседание комитета Верховной Рады по делам переселенцев. Соответственно, следили через интернет за теми процессами, которые отбывались в Верховной Раде. Угу. Могу сказать, что та команда, которая ехала вместе, недовольна. Недовольны то, что так произошло и люди должны, народ Украины должны знать этих людей, которые не проголосовали за отставку. Угу. А этих людей, которые не проголосовали, их бы к нам на передовую, чтобы они узнали, что такое, как там Наши ребята воюют, как там люди живут, выживают. Так что это есть не очень хорошо. Я нагадаю, за высловление на двери Кабинет Министров проголосовали 194 депутатов при необходимых 226. Это по-перше. Але все ж таки визнали депутати роботу уряду незадовільною. Правильно зробили. І як так бути? Ніби роботу визнали незадовільною, а відставку не відправили. А, ну, знаєте, я ж сказав свою точку зору, що ті, які не проголосували, або пішли з залу, покинули своє робоче місце, от к нам на передову, щоб вони узнали, коли є обстріли, коли місцеве населення, як говориться, сводит концы с концами. Когда вчера мы проезжали через 25-й блокпост, и там на мини подорвалась наша машина с военными, ребят как раз провезли на 29-й блокпост. Эти люди здесь не понимают, они в космосе живут. Угу. Космонавты. Вчора, до речі, зустріч одного з депутатів, здається, керівника одного з комітетів Верховної Ради Сергія Пашинського, прозвучала uh -huh. інформація про те, що довело, вдалося змінити армію, збройні сили, вони стали іншими, вони стали більш краще забезпеченішими. Ви погодитесь з цим? По всій вероятності в Києві, і да? вокруг Києва. Uh -huh. То, що твориться у нас на передовій, та ну, зовсім Угу. Uh -huh. Якщо утром заїжджаєш і їдеш по дорозі. И это оттепель, потепление. То дорога у нас не дорога, а это сплошное месиво. Угу. Болото. И, а, болото, да. И а, те ребята, которые находятся в полях, есть возможность там или через волонтеров, или сами, а, те же самые калоши, те же самые сапоги. Многого не хватает. А, если там блиндажи были построены которые так анонсировались звучно, все то, что по второй линии обороны, по всей по у нас практически этого нет. Uh -huh. То есть и то, что происходит, знаете, я же говорю, с экрана телевизора всегда все хорошо, все гладко, армия новая. Да, может, снова повторюсь, в Киеве, может, еще где там, а то вооружение, все то, что есть, то надо проезжать, смотреть, видеть. И если раньше те же самые народные депутаты очень часто посещали То ну, за останні більше півгода сказати один був, і все, більше нічого. Отже, Новотошківська. Да. Фактично звільнена територія. Вона не була захвачена, вона угу. просто. После проведения референдума она как была как буферная зона, да, и после того, как были освобождены э, с, рубежная северодонецк лисичанск э, вышли на Бахмутскую трассу, э, 31й блокпост и Новотошковская очень сильно пострадала тогда, когда вот, декабрь, январь, декабрь 14 январь 15го mm -hmm. были бои за 31й и по 29му блокпосту, так как у нас 29й блокпост как раз находится на два километра от самого поселка если брать в сторону Кировска, у нас противник до двух километров временами находят лешки там и до километра заходят mm -hmm. так что все очень весело Тобто не можна сказати, що не трукнулась вина, наприклад, Новотошківського? Я могу что сказать, что посілок был полностью разрушен. Если в посілку у нас 48 многоквартирних, багатоетажних, многоподъездных домов, угу. то на конец года мы отремонтировали 39 домов, то есть перекрыли крыши. Даже еще один дом, там жители самостоятельно на Давальческом сырье сделали, поставляли окна, потому что когда мы приехали, я проехал в июне месяце, ну, это идешь, видно, улицу было, угу. потому что сплошное. Плюс ко всему прямые попадания. Еще один дом стоит раскрытый, и один подъезд тоже. Прямое попадание, где людей мы постарались переселить, там, где были пустые квартиры. Я же говорю, ну, отремонтирована крыша общей площади, ну, посчитали по строителям, 22 тысячи квадратных метров. А ски... если 22 тысячи квадратных метров 22. крыш. Это если взять три футбольных поля, угу. полностью закрыть шифером заново. Э, окна пластиковые новые людям поставили, те люди, которые проживают в поселке, до полторы тысячи. Э, окон и балконные двери. Вы сказали, тем людям, которые проживают. А сколько проживало и сейчас осталось? В ну, на начало войны, ну, если взять с самого начала, после развала Советского Союза, в Новотошке была шахта пролетарская, и она молодая была, ей там до 30 лет. В 99 году Ефремов, как голова ул. администрации, закрывает шахту, Соответственно, денежки ушли куда-то, людям ничего не построили, не создали новых рабочих мест, пообещали там по 10 копеек дали. Это вам еще одно уголовное дело, когда говорят, что Ефремов не виноват. Пускай копнут чуть-чуть подальше, uh -huh. посмотрят. И вот, ну то есть, людей довели до того, что нет работы. Люди не знали, куда, часть уехали на заворотки, часть угу. осталась. И вот это вот массы из прилегающих городов, таких как Кировск, Первомайск, Стаханов, и были завезены те, эти люди приехали в Луганск, их завозили, платили им по 200 гривен, и они штурмовали областную администрацию, и, э, СБУ, и потом мы находились, и жили. Ну у людей не было работы. Так вот, на начало боевых действий в поселке жило до полторы тысячи человек. А сейчас? А, сейчас у нас, по последним данным, у нас там 760 человек. Но ну, а когда Половой, была да. войсково-цивильная администрация угу. создана, мы пришли, было 360 человек. То есть разница за время существования военной администрации, войсково-цивильной, в два раза увеличилась. Угу. С керевником войсково-цивильной администрации села щеново это села Жолобок, Сергій Шакуном ми сьогодні спілкуємось в нашій програмі. Не перемикайтесь, продовжуємо розмову за мить. Отже, продовжуємо відкриту студію в ефірі телеканалу Соціальна Крина. Гостем студії керівник військово цивільної адміністрації селище Новотошківське села Жолобок. Сергій Шакун. Сергій, ще раз день добрий. день. перед ефіром ви говорили, що жолобок взагалі не підконтрольний зараз для вас. Да? Тобто немає да, доступу да, до селища. А да, там взагалі там яка ситуація стоять русські війська, буряти. Вот прямо знает, что да, русские жители... Конечно, всех местных жителей они оттуда выгнали, потому что те местные жители даже, которые с Новотошковского ездили к своим родителям, их туда не пускали. Угу. А, то, что там люди были, которые оставались пожилые, женщина одна не могла выехать из-за того, что... У нее лежачий муж был, и когда зашли россияне, те же самые, они говорят, мы уж всем сказали выехать. Она говорит, ну куда я своего деда дену, он лежит. И у нее на глазах, ему прямо с пистолета в голову, женщине некуда было деваться. Следующий момент, Шах. одна, ну такие, такая ситуация, тоже самая, женщина пришла, так как село, в подвал, с Кировска, ну, там недалеко, до 10 километров, пришла пешком. Для того чтобы набрать продуктов, снова ловят россияне, говорят, а что ты здесь находишься? Говорит, хлопцы, ну мне ж там картошки, капусты набрать тут соленья, а uh -huh. гранату в погребе, все больше нечего тебе тут делать. Вот такое отношение. Ну поселок полностью местного населения там нет. Uh -huh. То что, согласно минских договоренностей, да, он должен быть на, подконтрольным нам, uh -huh. ну а что сделаешь? Uh -huh. А выполняется залив? Вот? Ничего не выполняется. Поблизу Новотошки, не Слава богу, то, что сейчас хоть интенсивные обстрелы закончились. Обстрелы есть в районе сейчас Золотого, ну и так когда может временами, когда колонны там идут с контрабандой тоже стреляют. Так я вообще присутни, да? Насколько контрабанда. Ну не, ну контрабанды с приходом Да эти бороться с то есть контрабанда. Практически исчезла, но так как есть еще те же самые дороги, которые есть технические, потому что шахты вокруг, то бывают, бывают случаи. Мы говорим только, вы часто на связку и взагали? Ну, я... вы знаете, я не люблю надоедать. Да. Когда надо, конечно, мы решаем вопросы. Я думаю, на следующей неделе Григорий Борисович э, проедет к нам для того, чтобы ну, официально открыть отремонтированный клуб, в котором мы планируем сделать логистический центр. Так що, а спия Григорія Борисовича взагалі на Луганщині. якось змінилася ситуація, на краще, контроль став жорсткішим. А, ну, контроль Є... да, жорсткіше, так. Да, і плюс ко всьому, методика Геннадія Геннадійовича одна, Георгія Борисовича, зовсім uh -huh. друга. І підход, <кх> отношення. Тому що Геннадій Геннадійович – це все таки руководитель старої закалки? А Борисович уже, у нього відділення зовсім другое по-новому і отношення. Окрім спутника, нас дивляться ще в інтернеті, відвідуючи сайт «Обозреватель». Ось питання, які надійшли на вашу адресу. Читачів, відвідувачів, які знали, що будете гостем нашої студії. Отже, питання перше: яка зараз ситуація з бізнесом та можливістю знайти роботу взагалі в Новотошківському. Ну, бизнес. Я же говорю, что мы планируем в ближайшее время открытие логистического центра. И две недели назад была у нас в поселке государственная комиссия по открытию пункта пропуска, как автомобильного, так и пешеходного. Угу. В связи с открытием и логистического и пункта и пункта пропуска, я думаю, работа появится. Что это будет а, за центр. А логистический центр? Логистический центр – это где будут распределены… Ну, это, можно сказать здание бывшего клуба, угу. на которое первоначально, когда мы пришли, были, было выделено 760 тысяч. Здание не ремонтировалось там в течение 40 годов. Мы сделали сейчас, соответственно, нормальные условия, угу. где будут располагаться социальные, социальная служба, пенсионный фонд, миграционные, то есть подразделения международных фондов такие как НРС Красного Креста страховые компании, те, которые ну, уже изъявили. Угу. Для чего? То есть люди, те, которые будут идти с, под, ну, с оккупированной части Украины, будут заходить, даже без пропусков планируется, будут заходить для получения как информационной помощи, оформления пенсии или еще что-нибудь. Плюс ко всему планируется на территории, прилегающей к логистическому центру, ну, к так называемому клубу, будут, будет торговая площадь, где мы прерогативу отдаем местным товаропроизводителям, чтобы запустить экономику Луганской mm -hmm. области, та, которая и за во время военных действий, и до того, как говорится, была разрушена. Ну вот то, что мы планируем сейчас с созданием рабочих мест. На нынешний момент в поселке у нас только три. три частных предпринимателей, те, которые зарегистрированы. Им дается працевать? Ну, у них свои магазины, они uh -huh. торгуют продуктовыми наборами. Еще минуточку, да, я обратился к тому же самому Георгию Борисовичу, то есть uh -huh. к областной рисковой цивильной администрации, чтобы на территории села новотошки создать вильную экономическую зону для... Битвей uh, в АТО, ну участников АТО, uh, членов семей, погибших участников и тех жителей, которые находились на территории в момент боевых действий. Mm -hmm. То есть это привлечет uh, тех ребят, которые воевали на нашей территории. Они не будут забыты, и будет возможность у них развивать бизнес. Uh, точно так привлечет в экономику Луганской области новое поступление и размещение всех предприятий на территории Луганской области, которые создадут рабочие места. Спасибо вам. Еще одно питание за обозревателя, буквально коротко, какие пинают настроения среди населения, какие на главные проблемы города а, ну, и что с ватниками в Северодонецку, зокрема, и тут? Ну, ну в Северодонецку по социологическим опросам, там вот, например, есть Старобельск, у нас есть Северодонецк, да, и отношения к России, и все, и в Старобельске, там, где не было боевых действий, ага. там процентов на 5, на 6 отношения типа к России и такие еще пророссийские настроения, там где-то в пределах 12 или чего. Uh -huh. процентов, uh -huh. а в Северодонецке, там уже, если взять Лисичанский, где происходили боевые действия, население уже совсем по-другому относится. Uh -huh. То же самое, когда в поселок Новотошковское мы приехали, было первоначально вот эти украинские войска uh -huh. там и, uh -huh. все, и uh -huh. такое отношение. Ну, через пару месяцев уже работы наши и все остальное, когда была ротация, первая ротация, что женщины приходили и говорили, Сергей Викторович, ну, скажите, будь ласка, хай они не уезжают. кажут, ну, девчата, ну, там страшно. же... Страшно? Не, не, то, что страшно. У -у -у. Знаете, когда люди привыкли, когда уже налажена работа, когда люди помогают, когда те же самые военные помогали, когда мы начали восстанавливать селище, все, то есть крыши крыть, ну, мужики попрятались или куда-то посмывались, солдаты помогали разгружать тот же самый фердоски. Mm -hmm. И, то есть отношение совсем абсолютно поменялось. Плюс ко всему сразу при начале работы мы создали громадскую раду провисковой цивильной администрации. И те активисты, которых просто гнобили, не давали работать, они пришли. Они сейчас занимаются раздачей гуманитарной помощи. То есть мы выполняем только контролирующую функцию, то есть этим всем занимаются общественники. Они полностью следили за процессом восстановления, а, то есть соходят, то есть окна будем ставить сегодня на этот дом. Они всех жителей собрали, кто где как, если есть лишнее. Такая организативная фактически работа. Ну, то есть и. на сегодняшний день создана инициативная группа, которая разрабатывает статут громады. Я думаю, в ближайшее время мы uh -huh. громаду утворим, и оберем голову громады. И після того, як військова цивільна адміністрація виповнить свою функцію, щоб вона йшла і щоб не було там обратно за кеш а брали то неизвестного неізвісного человека. Сергей, Сергій наприкінці нашої розмови, буквально коротко. Е чи дійсно про ці навчання, які активно про які активно говорили, е відбувались у терористів спільно з Південним округом, так, військовим округом Російської Федерації? І Чи є якась то про той можливий наступ про який так как Ну, знаете то, что я вам скажу, что навчання с той стороны практически не прекращались, угу. то есть у них стрельба идет практически или каждый день, или через день, или они выстреливают те боеприпасы, которые им завозят, или между собой. Начинается деление денег, потому что уже разграбили, грабить нечего, начинают друг друга грабить. Угу. То, что, например, зашли войска, они сейчас на территории там, Брянки стоят, ну, есть информация тоже, что на территорию Первомайска зашли, ну, до этого полтора месяца назад вывели все войска даже с котелками и с матрасами. То есть движение создается и движение есть интенсивное, uh -huh. но по передовой как такового ну, мы такого не видим и не ощущаем. А в принципе наши войсковые готовы, до будь любых... Да, наши войсковые готовы и uh -huh. действуют нормально, и uh -huh. то что и разведка работает. Uh -huh. Спасибо вам за розмову, дякую за те, що були гостям нашої студії вам і успішного результативного засідання комітету освобож... прес... освобождення швидше Луганської області України, дати та нечисті. А з комітетом розберемося. Спасибо вам за зустріч. Це була відкрита студія. Електронна адреса телеканалу Соціальна країна зараз на екрані. Пишіть про ті чи нічітами, які вас цікавлять, також номер телефону для потенційних наших рекламодавців та партнерів. Пишіть, дзвоніть, будемо раді співпраці І до зустрічі в ефірі телеканалу Соціальна Країна.